Здравствуйте, дорогие телезрители. Это «Угол зрения» на Первом Народном. С вами Инна Гордеева. Мы обсуждаем актуальные события в Молдавии и Гагаузии с теми, кто знает в этом толк и может повлиять на происходящее. Сегодня у нас специальный выпуск, и он посвящен председателю Народного университета, члену ХДНП, будущему кандидату на предстоящих выборах в Молдавии Юрию Рожко. Здравствуйте. Здравствуйте. Итак, Юрий Иванович, наша встреча посвящена вашему заявлению о том, что вы собираетесь, что вы идете на парламентские выборы. Почему вы решили вернуться в политику? Я из нее не уходил, просто я перестал быть депутатом в 2009 году, и поэтому создалось впечатление, что я ушел из политики. Нет, я остался очень активным политическим деятелем. Просто последние пять лет я больше, больше был замечен как публицист, как писатель, как переводчик, как преподаватель, как Фитили? человек, да, как человек, который комментирует на телевидениях на разных, теперь уже не пускают меня на центральное телевидение, как критик нынешней власти да, и евроинтеграции и так далее но сейчас наша партия решила выдвинуть меня в качестве человека, который возглавит список. Я не являюсь председателем. У меня молодой коллега Виктор Чубанов председатель нашей партии, но я всегда оставался в этой партии играющим тренером, так сказать. Да. А почему вы сами не хотите быть председателем? Ну я уже был. Лет 20 был председателем уже. Пора уже и другим занять эту должность. Я достаточно известен в Республике Молдова, и я думаю, что сейчас время поднимать молодых политиков. Mm -hmm. То есть я не ухожу, я оставляюсь. И да, но ну не только поэтому. Они более энергичные, более хорошо, они хорошо подготовлены, у них достаточно политический опыт, но известности поменьше, чем у меня, поэтому посчитали, что я такой более заметная фигура, за паровозика сойдет. Так. <laughs> примерно так. Вы были сторонником унионизма, одним из первых участников Народного фронта Молдавии, а сегодня заняли противоположную сторону. Что повлияло на ваше решение? Ну, вот очень просто. 25 лет назад мы не знали, что такое геополитика. Было очень просто. В 1940 году Советский Союз занял эти территории, кого забрал? У Румынии. Следовательно, давайте обратно, и все. Вот так было <свят> очень просто, да. Поэтому, но я достаточно долго ездил и по Румынии, и по другим странам. Я смотрел, например, взаимоотношения Польши и Украины и так далее, как менялись границы после Второй мировой войны вообще в Европе и в нашем регионе, и на настроение общества посмотрел. Поэтому я посчитал, что этот проект не нужен, он нереалистичен. И это никак не меняет нашего культурного общего пространства с Румынией, там одной веры, одной религии. В Румынии, в Республике Молдова, все большинство населения это православные и так далее. У нас один язык, одна культура, одно прошлое, но страны две. Вот так вот получилось. И не единственный пример в истории, когда люди очень близкие, даже одного этноса, имеют несколько государственных формирований. То поэтому я себе просто выяснил для себя, что этот проект не, не, обход, не, не, не жизнеспособен для Республики Молдова. Вот и все. И вообще такого рода объединения никогда не решают просто путем референдума, хотя так и определяется международным правом. Всегда крупные игроки решают, кого объединить и а кого разъединить. Так что нам 2005... будет держать независимость Молдовы и территориальную целостность. В 2005 году Вы поддерживали товарища Воронина который резко поменял вектор с Восточным на Западный. Что вы думаете о Западе сейчас? Ну вы знаете, и очень коротко я поддержал Воронина тогда не потому, что он был прозападный или пророссийский. Совсем даже не так. Просто э, в, седьм... в пятом году нам готовили, ну скажем так, то, что произошло в 9-7 апреля. Да? Готовилась массов... массовая дестабилизация, попытка непризнания результатов выборов и повторения выборов. Но это должны, быть... должны были быть очень такие жесткие кровавые события политической дестабилизации, поэтому я выдержал удар, я посодействовал стабилизации в обществе и нормальному функционированию государственных институтов. Это была совсем необходимая вещь. Уже после девятого года и после Майдана легче понять, почему лучше договариваться, что хорошие, плохой мир лучше, хорошей войны, вот и все. Здесь нужно было решать ответственно. Нам с западными центрами влияния не по пути, поэтому республика Молдова должна восстанавливать свой суверенитет и национальную независимость по отношению с Евросоюзом и Соединенными Штатами. А если конкретнее, что вы сейчас думаете о Западе? Я Не считаю, стало? что сейчас попытка создать однополярный мир вызывает огромную обратную реакцию. И появление, скажем, стран БРИКС или поведение Российской Федерации на Международные или тоже того же Китая, да и менее значимых геополитических игроков показывает, что американская империя, глобальная американская империя, не получится. Когда мы говорим о Евросоюзе, как геополитического, э, геополитического игрока мы не можем рассматривать его как независимым. Заметьте, что больше всего ратует за евроинтеграцию э, Соединенных Штатов, а не Брюссель. Это очень интересно, да? И в случае Республики Молдова, и в случае Украины, и в случае Грузии, да и в случае других стран, которые уже стали членами. Евросоюза. Что касается нынешней ситуации, подписание договора об ассоциации и свободной торговле, которое произошло синхронно, одновременно, практически превращает нас в экономическую колонию и в политический придаток евробюрократии. Вот я вам покажу один пример только недавно был принят закон, так называемый закон об равенстве шансов, скандальный закон о недискриминации, там, гей, права и так далее. Так в преамбуле этого закона правильно написано, я вчера показывал, думаю, что прямо написано, следуя директиве такой-то Еврокомиссии, следуя директиве номер такой-то Еврокомиссии. Подождите, директивы Еврокомиссии действительны только для стран-членов Евросоюзов. На тот момент мы даже не были ассоциированным членом, поэтому Практически евробюрократия осуществляет внешнее управление Республикой Молдова. Да? Поэтому нынешние власти совсем даже не, не прислушиваются к тому, что говорит народ. Им не интересно, что думает народ. Им интересно, что думают их хозяева из Брюсселя и Вашингтона. Это очень серьезно. Да? чтобы еще более укрепить власть. А, ну, понимаете, им сказали, они подписали. Все. Никто Никаких расчетов экономических, никаких последствий геополитического характера или внутриполитического характера не делал. Так сказали, так все. И вообще это модно, такой тренд, да, такое течение у людей, у которых нет способности мыслить независимо и понимать, и видеть более широкую картинку. Что, как это скажется на Республике Молдова? Если бы мы были первой страной, да, если бы происходило бы это 10 или 15 лет назад, мы бы не знали, что такое евроинтеграция. А у нас есть пример Румынии, Болгарии и остальных членов, новых членов Евросоюза, да и только постковое пространства, Вы знаете, что Евросоюз трещит по швам именно там, где он расширился позже. Взяли более слабые экономики. Мы говорим про Испанию, мы говорим Греция. про Грецию, мы говорим про Португалию. Почему? Потому что несоизмеримые экономические величины соединились воедино. Кому выгодно? Конечно, расширение Евросоюза То означает только одно: расширение рынка взбыта крупных транснациональных компаний из ведущих экономик Европы. И э, расширение рынка труда. То есть мы для них работ... дешевая рабочая сила. Абсолютно. Кто из нас не поедет работать на черном рынке труда в Европу, э, рискует стать гастарбайтером в собственной стране. Это абсолютно очевидно. Так происходит во всем посткоммунистическом пространстве, где уже Евросоюзу уже удалось расшириться. В случае прихода в парламент с какими политическими силами будете сотрудничать? Со всеми оппонентами нынешней власти. Это очень просто. В политике взаимоотношения между партиями не строятся на принципах любви, как в женитьбе. Да? Тут mm -hmm. дружить, определя... а определяется просто, кто твой основной оппонент. Основной оппонент – нынешняя власть. Следовательно, все идеологические разногласия или даже некоторые различия касательно внешней политики Республики Молдова являются второстепенными. Мы должны восстановить национальный суверенитет, мы должны восстановить правовое государство. Мы должны положить конец узурпации государственной власти, мы должны вывести, страну. конечно, э, Конституционный суд из-под контроля мафии, прокуратуру и так далее. И экономический суверенитет. Это очень важно. Я э, настаиваю на том, что Республика Молдова может подняться с колен с точки зрения экономической в той мере, в которой будет применять ряд механизмов, которые называются экономическим протекционизмом, или экономическим патриотизмом, или экономическим суверенитетом. Его назвать можно по-разному. Вот есть такой... Великий мыслитель, экономист, который положил этому начало, Фредрих Лист, немец такой в начале 18 века, и он сказал очень, очень интересную формулу, которая потом оправдалась на протяжении полутора, 150 лет. Если экономические границы не соответствуют политическим границам, значит суверенитета нет, экономической независимости нет. Это очень интересно. А Республика Молдова является частью или стал, стала членом Всемирной торговой организации ВТО. Республика Молдова выполняет все директивы МВФ, Республика Молдова выполняет все директивы Евросоюза. Последовательно, мы не контролируем власти, правительства, никакой, никакой образом не контролирует экономические процессы в стране. И тогда это чисто техническая работа, включительно по разработке бюджета, не может нам помочь выйти из экономического тупика. Юрий Иванович, с какими лозунгами Вы пойдете на выборы? Вы знаете, мне очень просто идти на выборы, поскольку все, что нужно, я уже разработал. И экономическую платформу, и платформу государственного строительства, и идеологическую платформу. Мы являемся представителями консервативного течения, традиционного антилиберального течения. Вот, наверное, это первая партия, которая заявляет открыто, что мы антилиберальная партия. Мы... Что это значит? Это пара... значит... Это значит, мы против спекулятивного капитализма, мы против олигархата, мы против слияния денег и власти. То есть государственная власть в Республике Молдова должна быть четко разделена от бизнес-среды. Вы помните этот миф, очень модно было несколько лет назад, о, хорошо, что бизнесмены идут в политику. Вот, пожалуйста, вам бизнесмены в политику. Вы считаете, что капитализм уже изжил себя? Классический капитализм давно изжил себя, и все экономические мыслители уже давно об этом отписались, уже лет 30 как... Традиционный производственный индустриальный капитализм э, вымер. Теперь мы находимся в эпоху монетаризма, когда э, фантики, деньги, да, денежные средства убивают и профсоюзы, и производство, и национальную независимость. И практически чрезмерная концентрация денег превращает э, государства и народы э, в игрушки крупных финансовых махинаторов. Вот, скажем, одних, один из них Сорож, да? очень mm -hmm. интересный дядька, который рулит очень многими процессами и в республике Молдова. Деньки. Вот чтобы вы поняли, что вот, такая маленькая скобочка, что основные политкомментаторы, которые торчат на всех теленациональных телевидениях Республики Молдова, подкармливаются Сорошем. Они работают э, официально, получают зарплату либо в фонде Сороша, либо в так называемом институте публичных политик. Да? Вот смотрите, там опросы. Плюс различные иногда. проекты еще, которые Конечно, сейчас Конечно, из Евросоюза. И поэтому одна из задач немножко прекратить эти конторы, потому что эти конторы оказывают огромное влияние на настроение избирателей, на общественное мнение, на курс страны и так далее. Своих Получается, что политические партии не имеют права получать финансирование извне, а неправительственные организации и медиа -структуру могут получать, а кто влияет на общественную жизнь. Вот такого рода неправительственные организации и медиа-ресурсы, которые, в общем-то, и делают картинку в голове человека, uh -huh. как определить свое настроение, включить ли как избирателя. Или выбор, пользу одного или другого. Да, поэтому сейчас основная задача будущего парламента, будущей власти, будет ликвидация последствий узурпации государственной власти. Это очень серьезно. Первый пункт это пересажать их ребят. Есть два аспекта, которые меня очень интересуют. 7 7 апреля 2009 года. Да, первым по списку у меня идет ФИЛАТ как организатор этого дебоша да, и попытки государственного переворота. Я об этом написал шесть статей. Я профессиональный журналист, я знаю законодательство как депутат многих созывов. Поэтому это не шутка. Есть такая статья 339-я. Отличная статья Уголовного кодекса. Она не имеет срока давности. Об узурпации mm -hmm. государственной власти. Это самое большое преступление против народа. Оно описано и в Конституции Республики Молдова. Затем все, что означает незаконное обогащение, все эти приватизации, использование внешних кредитов, грантов, бюджетных денег, установление квазимонополий. Все это нужно будет перемалывать очень серьезно. Это значит тотальная война с олигархатом. Это и так просто. Для этого нужно уметь иметь не только знания и желания, но и знать, как это сделать. С точки зрения юридической, но и с точки зрения выдержки психологической. Для этого нужно храбрость нужно просто да. понимать, что это война. Это настоящая тотальная война против э, коррупционеров, которые контролируют сегодня административные ресурсы, ресурсы э, медийные ресурсы и основные денежные потоки. Это огромная сила для, по масштабам Республики Молдова. И взяться с ними, э, бороться не так-то легко. Но и я знаю, как масштаб, это делать. Это Но я знаю, как это делать. Я этих ребят всех знаю. Очень хорошо. Я знаю примерно их социопсихологический портрет, то как и в каких обстоятельствах среагирует. Поэтому... Мне не впервые бороться с коррупцией, так что сейчас хотелось бы э, поучаствовать в формировании будущей власти Республики Молдова, всем сторон, чтобы навести порядок. Другой пункт. Открытие рынка сбыта нашей продукции, в первую очередь российского рынка, но ну и вообще восточного рынка, это очень важно. Каким образом это сделать? Очень просто. Очень просто. Мы должны ориентировать наших переговорщиков на Брюссель и на Российскую Федерацию синхронно, одновременно. В Брюссель для того, чтобы настоять на пересмотре. Договор об ассоциации и об о свободной торговле. В случае несогласия будущей команды, потому что Бороза уходит, будет другая, другой состав Еврокомиссии, мы должны просто денонсировать эти документы. В то же время мы должны говорить с нашими российскими партнерами, с тем, чтобы восстановить этот рынок. Это очень важно для, для Республики Молдова. И в то же время объяснять и в Брюсселе, и в Москве, что Республика Молдова не может согласиться на... на свободное перемещение товаров и капиталов ни с таможенным союзом, ни с Евросоюзом. Вот это у нас mm -hmm. полная чехарда в голове. Вы заметили, что большинство политических партий делятся вот по этому принципу. Кто за Евросоюз, mm -hmm. а кто за таможенный союз. А я вам скажу, что любой... Вот недавно приезжал очень молодой, интересный, к сожалению, забыл его фамилию, экономист и политолог из России. Ему 29 лет, он через формат А3 приезжал. И там из mm -hmm. зала его спрашивали, скажите, пожалуйста, вы же все-таки эксперт. А где Молдове будет легче, в таможенном союзе или в Евросоюзе? Ответом, вопросом на вопрос ответит этот э, эксперт. Ребята, а вы что хотите? У вас есть своя программа экономического развития страны? Вы же понимаете, что Россия вас развивать не будет, Европа вас развивать не будет. Вы приходите на переговоры, где ваша бумажка, пункт такой-то, пункт такой-то. Вы что хотите? Вот вы придите и договаривайтесь, добивайтесь защиты своих национальных интересов, не конфликтуя ни с кем. Вот кто вам больше даст, даст, всеми с теми, идите на переговоры. Почему Молдова в таком выгодной ситуации? Потому что мы по сравнению с российской экономикой, я уже не говорю про экономику всего таможенного союза, и по сравнению с экономикой Евросоюза, мы очень незначительные. Да, это, и это означает, что мы должны добиться хотя бы от одного из партнеров что э, наши товары идут в асимметричном принципе торговли на их рынок, в то время как их товары идут в ограниченном количестве на территорию Республики Молдова. Вы думаете, это реально? Это реально, потому что это несоизмеримая величина. Вы понимаете, а -а -а. цитируя от того же Фридриха Листа, он говорил следующую вещь. Если сильная экономика, тогда Германия рисковала стать экономической колонией Великобритании. И Фридрих сказал следующее, если крупная экономика, тогда британцы были лидерами, сливается с более слабой экономикой, то один выигрывает на 100%, двое проигрывает на 100%. Просто у нас по инерции рассматривается так, а что, Республика Молдова продает яблоки и вино в России, значит, давай в дружбе с Россией еще тысячу лет продавать яблоки. В этом году это важно. Через 10 лет, может, тоже будет важно, но мы должны развивать и другие сектора нашей экономики. Для того, чтобы поднять сторону, нам нужно три вида рычагов государственных. Таможенные, фискальные или налоговые и кредитные. Вот. Все инструменты для того, чтобы поднять национальную экономику. Конечно, взамен требуется геополитическая предсказуемость и лояльность. Мы должны искать партнеров, которые поймут, что Республика Молдова не должна продолжать оставаться экономическим э, придатком или э, маргинальной зоной одной или другой крупной, одного или другого крупного геополитического объединения. Это очень важно. Почему, почему нам э, может э, быть легче, чем другим? и потому что мы нейтральная страна. Вы понимаете, никто не использует этот козырь, это абсолютно уникальная возможность. Нейтральная страна, значит, Республика Молдова не участвует в геополитических противоречиях крупных геополитических игроков. Ну, воюют американцы с русскими. На геополитические, на коммерческие, на идеологические темы. Это их война. У нас есть свои симпатии и антипатии, как у граждан, как у людей, которые мыслят. Но мы не являемся, мы не хотим в союз с американцами против России или наоборот, потому что мы нейтральная страна, вы понимаете? Да, тоже независимость тогда. Нейтральная, нейтральная независимость страна, это другая картинка, чем на Украине, другая картинка, чем в других. Мы вообще в постсоветском пространстве единственная нейтральная страна. Этот статус нейтральности, закрепленный в Конституции, нужно развивать и всячески проводить на международном уровне. Тогда мы будем предсказуемы для наших внешних партнеров. Ребята, а мы не хотим записываться. Я часто говорил с моими друзьями из России, и в этом зале, и с Александром Другим, и с другими моими друзьями, из интеллектуальной, академической среды, да, и с политиком. Вот недавно приезжал Михаил Делягин, известный экономист. Мне посчастливилось говорить с ним примерно часа четыре после, после официальной встречи Говорит, Юрий, Нам никто это не предлагает. И вы же понимаете, что Республика Молдова, все, что она может на экспорт в Россию послать, это примерно какой-то там провинциальный рынок или там пригородный рынок Москвы может употребить. Да? Это же огромный рынок. И тогда, если мы предсказуемые партнеры, если мы нейтральная страна, если мы не являемся частью игры НАТО в регионе или там американских там, штучек в регионе против России, мы не рассматриваем республику Молдова как, как э, инструмент э, давления на Россию или, или накала обстановки против России. Все мы предсказуем партнеры для России, поэтому очень просто. И я думаю, что под, подобного рода подход... Укрепление статуса нейтральности позволит нам более легко развязать предисторгский вызов. Но у нас должна быть, должен быть свой пакет предложений. И это значит и вопросы военного характера, и вопросы экономического, и внешнеполитического характера должны решаться пакетно с Российской Федерацией. Я уверен, что это возможно. Юрий Иванович, ну и последний вопрос, так как я все-таки журналист из Гагаузии. Хотелось бы узнать на предстоящей предвыборной кампании, что у вас есть для Гагаузии? Вы знаете, я всегда, когда говорю с моими друзьями из Камрата, из Гагузии вообще, я думаю, что Кишинев первое дело, что должен делать, не мешать Гагагузии. Да? Вот когда происходят башканские выборы, местные выборы, выборы в народное собрание, вот Кишиневские партии и Кишиневское руководство не должны вмешиваться, они должны участвовать в политическом процессе Гагузии в, том, в той мере, в которой Гагуза нас приглашают. Ребята, вот, поддержите нас там и помогите тем-то тем-то. Это очень существенная вещь, потому что приходят те или иные выборы политические партии из Кишинева быстренько туда ищут своих там, клиентов, союзников и так далее. И это сказывается иногда плачевно на взаимоотношениях между Кишиневым и Камратом. Я думаю, что Камрату, у Камрата есть все необходимые ресурсы? полномочия и ресурсы для того, чтобы продолжить быть в полноценной автономией Республики Молдова. Это с одной стороны. С другой стороны, я думаю, что гагаузские лидеры должны побольше выступать на национальном уровне. Я думаю, что да. Я думаю, что да. Вот мы можем по-разному относиться к Михаилу Формузалу, но когда Формузал делает заявление, то или иное заявление, либо в Камрате, либо здесь, даже если в Камрате сделал, вся пресса ну, распространяет эту информацию, это очень важно. Участвовать в политических процессах, быть, присутствовать в парламенте, присутствовать в правительстве и ощущать себя частью молдавского народа, это очень важно. Я убедился на своем опыте, я не раз бывал в Гагаузии, и что Гагаузы лояльные граждане Республики Молдова, поэтому что нужно будет какие-то дополнительные налоговые, налоговые поблажки, скажем так, но ну, пожалуйста, нужно будет какие-то административные дополнительные изменения в законодательстве, ну, пожалуйста, это не проблема. Все равно Гагаузы являются частью молдавского народа и должны чувствовать себя комфортно и в своей автономии, и в автономии во всей стране Республики Молдова. Ну вот на данный момент, например, самый острый вопрос, это совместная комиссия с парламентом и наше народное собрание. И угу. в данный момент там тупиковая ситуация, абсолютно, потому что господин Дьяков предложил в итоге те решения, которые народному собранию не нравятся, и они, в принципе их не предлагают. Ну я не помню, чтобы Дьяков когда-нибудь довел какое-то дело до конца, он же игрок, он же не государственник, это игрок просто. Это с одной стороны. С другой стороны, мандат нынешнего парламента заканчивается. И поэтому подобного рода комиссия даже не собирается, наверное, что-то решать до выборов потому что неизвестно, то, что предложит я сыграет на пользу партиям власти или, или наоборот, в ущерб. Готовы ли Вы сотрудничать в этом плане? Ну, конечно, конечно. Это очень хорошая идея, и, это, и диалог это всегда прекрасно. То есть вы считаете, что это конструктивное решение? Абсолютно, абсолютно. И я уверен, что гагаузские лидеры не будут разговаривать ультимативно с Кишиневым, как Кишинев не должен разговаривать в ультимативной форме с, с КГУзом. Я уверен, что золотая серединка может быть на, найдена только на благо Республики Молдова. Спасибо большое. Вам спасибо. Я напоминаю, что мы сегодня общались с журналистом, известным политиком Молдавии Юрием Рожко. Я желаю вам всего доброго и прощаюсь.